В модернизацию коммунальной отрасли в этом году будет инвестировано почти 2 миллиарда 400 миллионов рублей. 1,7 миллиарда на более чем 60 проектов в сфере теплоснабжения и 680 миллионов на свыше сотни мероприятий водоснабжения и водоотведения. Об этом стало известно на Межотраслевом совете потребителей, который провел Владимир Уйба. Ведущие ресурсоснабжающие организации доложили о реализации инвестиционных программ на территории республики. Итак, планируется построить 6 котельных, модернизировать и технически перевооружить 19, перевести на другие виды топлива 6. 5 объектов будут обеспечены резервными источниками теплоснабжения. На 31 объекте запланировано строительство, реконструкция и техническое перевооружение тепловых сетей. Кроме того, планируется установить 176 водозаборных колонок. Будет отремонтировано свыше 26 километров водопроводных сетей. Построено и модернизировано 77 водоочистных сооружений. Ожидается и строительство, реконструкция и модернизация 26 канализационных очистных станций. Осуществляемые в рамках инвестиционных программ планирования, в первую очередь, должно быть направлено на решение проблем текущей производственной деятельности, вот то, о чем мы с вами сейчас как раз и говорили. И, безусловно, в итоге это эффективность коммунальных систем. То есть не ради освоения денег, да, то есть это здорово, но это, в общем, нам еще и важна эта эффективность. То, о чем я сказал, то есть мы участок отремонтировали, да, все хорошо, пришла зима, мы рядом начинаем копать. То есть эффективности системы нет. Сейчас правительство Коми прорабатывает вопрос о привлечении средств из федерального бюджета на реализацию инвестпроектов в сфере ЖКХ. За счет специального казначейского кредита планируется реализовать проект по переводу котельных на биотопливо, а также провести модернизацию части объектов жилищно-коммунального хозяйства. Кроме того, на реализацию региональной программы модернизации систем коммунальной инфраструктуры правительство региона намерено привлечь инфраструктурные субсидии.